Сегодня вся Россия отмечает 71-ю годовщину победы над силами фашистской армии. Грохот снарядов, свист пуль и призывы командиров к бою. В честь празднования берчанам показали реконструкцию военных событий. Мероприятие прошло в рамках проекта «Живая история». Порядка 50 человек на поле брани показали зрителям, каково это быть в самом пекле войны. С первого взгляда кажется, что идет реальный бой, а не театральная постановка. Это здорово, это патриотизм, это как бы память о победе. Это надо, чтобы знали наши все молодое поколение, как это было на самом деле. Поэтому я думаю, это очень здорово, что вот сейчас создают такие реконструкции, и что дети с удовольствием участвуют в них. Реконструкция понравилась, очень интересно поставлена, сработали, чувствуется восторженность. Ну, спасибо организаторам и конструкторам за это мероприятие. Всех горожан поздравляю с праздником, нашим ветеранам крепкого здоровья, добра и мирного, хорошего неба. Советская армия наступает под градом пуль, раненые падают на землю, а медсестры оттаскивают их с поля боя и бинтуют раны. И вот победа уже в руках советских солдат. Последние фашисты пали. Флаг Красной Армии гордо развивается над полем брани. Последние месяцы войны к каким-то датам, к эпизодам не привязывались. Просто здесь хорошая площадка, высота удобная для того, чтобы показать и зрителям, чтобы могли люди увидеть, и нам, соответственно, немножко побегать здесь. Хотелось бы, конечно, поблагодарить ветеранов Великой Отечественной войны, сказать большое спасибо, что на своих плечах донесли наше счастье, что мы сегодня живы, здоровы, прогнали врага с нашей страны. Спасибо большое вам за победу, дорогие ветераны. После представления каждый мог буквально руками коснуться боевого оружия и сделать памятную фотографию. Берчанам еще раз показали уже вблизи, как работает пулеметная установка. У кого были дедушки и дяди, и они защищали нашу родину, я всем желаю, чтобы все жили хорошо. Мы помним и гордимся, хотим пожелать огромного здоровья, долголетия, и чтобы поколение, которое подрастает, помнили о этой трудной, тяжелой войне и воспитывали дальнейшее поколение, чтобы это в памяти было на веках. Зрители и участники реконструкции получили массу эмоций. Такие театральные постановки помогают хранить в памяти события той войны и наглядно показывают все тяготы боя, пережитыми солдатами Великой Отечественной.